Добрый день моим подписчикам. Сегодня мы приехали на весну. Вчера мы были на Приморье, там была грязная мусорная вода. Здесь мусора не вижу я, но на весне, да? Но сегодня волны сильные. И МЧС предупреждала нас, что будут смерчи возможные. Вон какие волны. Но здесь они поменьше, потому что волноломы, да, сдерживают силу. А вот там какие волны на берег выплескиваются. Но там я не хочу, там река впадает. Она как-то интересно впадает, как-то из-под земли впадает. И не видно самого русла. Русло ушло под песок, под камни. Ну вот, смотрите, какое живое сегодня море. Корабли, как всегда, считаем корабли. Раз, два, три, четыре, пять, да? 5 кораблей, да? Так, Ира у меня уже ныряет. Вон там ребята так красиво ныряют.